Мои дорогие, вот я пришла вот из санатория, отсюда дошла. Вот она река. Я не знаю, как она называется, эта река. Вот такая. Сама по себе она какая большая. Здесь так здорово. Я нашла вот такой тростник обыкновенный. Попробовала. Я думала, что это похож на пырей. Угу. Ну, он сладкий должен быть, а не сладкий. А вон там сосны. Сосны. Вот это вот все вот так. Сейчас. Вот так вот все. Вот так вот все. Это сосны. И вот туда далеко уходит. Я уже тут была, ходила, сорвала этот тростник. Вот сюда люди ходят в лес. Из санатория гуляют. Да, вот видите, асфальтированная дорожка, она туда куда-то идет далеко-далеко. Ну, короче, вот так. Тут, видимо, был старый мост. Вот он весь рухнул. И построили вот этот, потому что вот металлоконструкция еще есть. Ну, да. Что за река, не знаю. Сейчас вот спрошу тоже из санатория. Мужчина, женщина из санатория. Хочу спросить. Может быть, они знают, как эта река называется. Там вот дома. Вот. Красота. Красота, да и только. Там вот рыбаки рыбку ловят. Прогулялись мы тут с вами. Маленько. Тростник обыкновенный, как оказалось. Он не сладкий. Очень похож на пырей. Я как увидела, говорю, такой пырей здоровый, что ли. Вот. Тут эти дома. Наверное, дача у людей. Красота. Вот. Очень красиво. Так что надо забить, что это за река. Очень много московских машин и калужских на стоянке тоже стоит. Вот. Кто тебя выдумал? Звездная страна, да? О, поет песню. Слышите? Очень красиво. Какой запах, я вам передать не могу. Вот эти все травки, все цветочки, как они пахнут. Я только не пойму, где там люди купаются. Говорят, люди здесь купаются, а где, не пойму. Продается участок 19,5 соток. Видите? Никому не надо. Вот. Телефон, если что, 89. Что тут? 89. Там не видно. Ой. 89,65. Там этот борщевик загородил. Может, кому-то надо. Вдруг кто-то захочет из моих подписчиков купить себе участок. Но, может быть, и не здесь. Не могу сказать ничего. Трактором все тут загребли. Ну, может быть, скорее всего, вот это все. Вон там, до тех деревьев. 19 соток, тут много.
Где там люди купаются, непонятно. На завтрашнего дня обещают дожди. Блин. Не выйдешь из номера. Я так не люблю. Но мне все равно, у меня зонт есть. Буду ходить гулять под зонтом. Вот. А ведь липы же они тоже лечебные, кстати. Не просто так здесь их понасажали. Она не менее, мне кажется, лечебная, чем сосна, нет? Или я ошибаюсь? Или в ней вообще ничего такого нету в липе? Тогда почему же чай липовый такой полезный? Это же как антибиотик? Нет, не как антибиотик, а как противовирусная. Вот. Фу. А это вот школа была. Видите, всю ее разбомбили, разорили. Вот. Короче, как-то так. Вот какая дорога туда. Большая. Вдаль уходит. Вот. Краинка сама не маленькая. Там вот пятиэтажки. Здесь частные сектора. Видите, школа была. Я думаю, говорю, дом чей-то. Кто-то бросил, закинул. А нет. Старая школа. Наверное, тех еще времен. Это близко очень. Видите, какие окна? Вот такие вот. А с закруглением. Видите? Видно вам? Вот. Машина едет. Вот. С таким вот закруглением у нас тоже были такие в деревне, в домах старых. Ой, нагонял. Слушайте, как резко-то прям этот запах. Вот сейчас я там подышала, и тут вот прям идешь, прям вот от бензинного угара. Вот что, как оказалось, это школа. Вот она. Так, все, кошков накормили. Идемте назад. Сейчас скоро обед. Привет, мои хорошие. Так, короче, что у меня тут такого? Я не знаю, это лещ или что это продают. Вот холодное копчение, такие вот половинки. Она огроменная. Я не могла пройти мимо. Поэтому я купила. Я сейчас буду есть. Смотрю, Иван Бровкин. Инсулина. Вот. Так, пакет что там? Сейчас я сделаю потише. Ну что, приступим. У меня просто здесь по-другому никак. Только так. Вот. Слушайте, он такой жирный вообще. Есть еще горячего копчения. 50 рублей такая рыбина. Слушайте, это недорого. Есть еще просто вяленые. Лещи. Сейчас здесь концерт будет к Дню России. Угу. Вот. Вот.
Тут сцена так прилично от нас. Вот, думаю, мы бы услышали все равно. Вот. С чем-то. Время 16:00. Накупила пирожков здесь, уже пирожков наелась. Такие вкусные вообще. Но это была одноразовая акция, поэтому каждый день нет. Муха такая летает. Жень спит. Сейчас лежала, прям смотрю, дзынь-дзынь-дзынь, зазвонил мне этот. Часы, смс-ки пошли такие. Мессенджеры как-то. Из мессенджеров как. Ну, короче, с телеграмма. И на телефоне ВКонтакте, вот это все. Не поняла. Смотрю, у меня чуть-чуть интернет здесь появился. Ну, билайновский. Вот. Какой же вкусный. Видели, какая летает лошадь? Надо ее уничтожить. Угу. С детьми полно. Узнала, где бассейн. Я вам показала. Пила сегодня минеральную воду. Вкусная очень вода. Хорошая вообще. Здесь вот хранилище, а что ли какая-то, что тут? Не знаю. Порезано вот так. Ну, конечно. Вот только не было, опять налетели эти вороны сюда. Представляете? Как-то прям был затишье. Я даже прям удивилась. Блин, хорошо-то как. Опять вороны. Реально вкусная, очень вкусная рыба. Надо сходить. Сегодня давали крабовый салат. Без всего. Бросить крабовые палочки, огурец, яйцо. И все. Без заправки. Хотя бы каким-нибудь йогуртом заправили бы, там сметаной, я не знаю, чем вроде. Сидим за одним столиком. Там мужчина, к нему приехала племянница. Племянница, он как старше меня. Он такой вот тоже. Он как старше меня. Он такой вот тоже. Ему 90. Она вот только на выходные приезжает. Ну, на праздники. Я не спросила, с какого города они. Но сюда она ездит очень долго. Вот она говорит, да, здесь вот все равно лучше. Она хоть здесь кормежку хуже. Здесь одна вода, что, говорит, стоит.
Поэтому такой воды возьмет нигде. Но реально лечебная вода. Мы сегодня начали пить эту воду. Хватит. Конечно, могу и всю съесть, но не стоит это делать. Чуть-чуть. Сейчас для этого тоже кусочек я отщипываю и делаю. По-моему, совсем. Ага. Ой, сейчас приду. Так, я пришла к вам, пришла. Плесень несет. Знаете, как пахнет? Когда вот холодильник закрытый долго стоит, отключенный, плохо промытый. Вот так тут пахнет. Угу. Угу. Обед был такой хороший, в принципе. Суп был. Вот. Второе было. Курица была на второе. С рисом. Салат. Да. Как-то все равно, наверное, беспонтовая вот эта вот такая еда. Я называю беспонтовая, потому что это такое. Из дома еще колбасы. Ну, я голодная оттуда ухожу. Ну, как нет, не голодная ухожу, но... Так что он в посудной лавке. Не голодная, а вот сказать. Есть хочу быстро потом. Вот. Жень нормально. Женя. Передают дожди завтрашнего дня. Офигеть можно. Блин, а в номере сидеть как-то не очень. Зонт у нас один. Так, дождь. Стало быть, здесь нормально. Прям прилично столовая из корпусов. В конце санатория.
Ужин едем. Пофиг. Я ж пирог заточил еще. Опять. Все, наелась. Молоко пила. Надо ходить. Я вчера прошла прям 14 тысяч. Вот. Воду не брала. Перед ужином надо полчаса до еды. Женьки мне по 100 грамм и на утро. Как раз. Пахнет. Пойду еще помою. Вот маленечко с вами перекусили, да? Вот. Все, всех люблю, всех целую. Мира, счастья, добра. Всем пока-пока. До новых встреч. Увидимся. Пока.